Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ЯТБ. Програма у центрі уваги. І наша сьогоднішня тема першочерговий пакет реформ для України. У гостях студії Віталій Білобров, спеціаліст з економічних питань. Добрий день. Рада вас вітати в нашій студії. Завібно рад. І пропоную почати з такої найбільш обговорюваної наразі у суспільстві теми, як пенсійне забезпечення. Адже в Україні зараз повним ходом, можна сказати, йдуть реформи, і, звичайно ж, не залишиться без реформування саме ця сфера. Як вважаєте, яким має бути реформування пенсійного забезпечення в Україні? Ну, в принципі, реформа пенсійного да, права вже йде, її основно неможливо. невозможно. Як би на темі не спекулювали, тому що. Вот с трибуны, с известной нам трибуны, да, многие кричат о том, что мы, нужно отменить пенсионную реформу и так далее. Но для людей это говорить нужно для того, чтобы получить электорат новый, о том, что снова понизят пенсионный возраст и так далее. Но если копнуть немножко глубже, какие проблемы в пенсионном фонде и какая система идет за старой системой, то, в принципе, ответ единственный, что пенсионная реформа будет. Вопрос: какая она будет? Нужно всем понимать четко и не нужно на этом спекулировать, обманывать себя, пенсионный возраст расти будет. Мировая тенденция такая, что люди живут дольше, несмотря на все катаклизмы. Поэтому, как правило, во всем мире есть такая тенденция, что высчитывается средний возраст продолжительности жизни, да, и к нему подгоняется возраст выхода на пенсию. Але у в той солидарной системе, которая сейчас работает в Украине, І з враховуючи середній вік ну життя людини, все ж таки багато експертів висловлюються, що ну дуже, дуже дуже пізно виходять люди на пенсію. Ну можна сказати, що не встигають її отримувати. Але при цьому ті спеціалісти також висловлюються про те, що ну та соціальна ситуація, яка зараз в Україні, вона не дозволяє так багато людей забезпечувати пенсію. Ну що можна зробити саме у цьому плані? Ну в першу чергу, треба розуміти, що в нас 14 мільйонів пенсіонерів. Это очень важный электорат. Поэтому, когда в 2004 году было, стало ясно, что пенсионный фонд становится банкротом, ничего особо не изменилось. 11 лет он находится в состоянии банкрота. Но если в 2004 году долг был, то есть дотация из, из бюджета около 6 миллиардов, то сейчас они уже перевалили за 100. 100 миллиардов – это почти четверть нашего всего бюджета. Если так будет продолжаться, если старая система будет работать и дальше, без перемен таких вот где-то даже радикальных, то дыра пенсионного фонда съест весь бюджет. Поэтому, что было сделано, в 2004 году были приняты, был принят пакет реформ, которые очень, в принципе, мудрые. И нам не нужно было ничего особо выдумывать, просто взяли опыт других стран, адаптировали под украинские реалии, и мы получили очень хорошую систему трехуровневую систему пенсионного обеспечения. Солидарная система, которая была, Нужно понимать, как она работает. Да? Она еще к нам пришла с Советского Союза. Все, кто зарабатывали, отдавали в, общую, в общий котел, mm -hmm. и потом оттуда выплачивалось всем, кто в этом нуждается. Система работала очень здорово, потому что на одного пенсионера работало 11 человек. Зараз тенденция трохи инша, так? Ну, трохи это очень mm -hmm. мягко сказано, потому что на данный момент пенсионеров уже на 5% больше, чем работающего населения. Почему так произошло? Потому что произошел социальный перекос в плане рождаемости, она очень сильно упала. Очень многие молодые люди не доживают до пенсионного возраста и уходят раньше из активного периода. Заплаты в конвертах. Очень большая проблема, которая влияет на поступление в пенсионный фонд, на отчисление. Сейчас с этим тоже начали бороться, это один из пакетов реформ. Я думаю, что результат будет. Не так знаю. Уж про это поговорим так докладнее. Да, обязательно. Угу. Но на данный момент один к одному. То есть для того, чтобы пенсионер и активно работающий человек жили на одном и том же уровне, нужно отдавать половину своей зарплаты. Но на данный момент это просто нереально. <coughs> Поэтому солидарную систему буду разгружать однозначно. И попытались это сделать следующим образом. Часть денег, которые идут в солидарную систему, решили перевести на обязательную накопительную часть. То есть часть обеспечивает государство, часть обеспечивает работодатель тем, что начисляет на мой личный счет. У многих уже даже есть такие карточки красивые, которые называются персонифицированные счета. Там пока на данный момент виртуальные деньги, когда будут реальные, пока еще никто не знает. Но опять же, нужно честно говорить, что вторая накопительная ступень начнет работать только тогда, когда не будет дефицита бюджета солидарной системы. Но это такая комбинованная система, насколько я разумею. Да, это комбинированная система, но самые большие, самые огромные надежды возлагаются именно на третью ступень, которая называется негосударственное пенсионное обеспечение. И в законе об этой ступени четко прописаны те инструменты финансовые, те институты, которые могут участвовать в этой реформе. І ще таке питання. Можливо, багато людей ним задаються, якщо існує е, така накопичувальна система пенсійного забезпечення, і при цьому існує солідарна людина, яка вирішує все ж таки самостійно забезпечувати себе, своє майбутнє, але вона е, матиме, не матиме права не платити до солідарної системи вносить. Ну звісно, якщо ми перестанемо платити солідарну систему, то ми просто. Бросим на произволящих mm -hmm. тех пенсионеров, которые уже попали вот в эту эпоху mm -hmm. перемен, да? как вот у японцев есть проклятие, чтобы ты жил в эпоху перемен. Вот они попали в эту ситуацию очень трудную, и мы все сейчас вместе дружно стараемся как-то удержать людей, которые в нее попали, за счет того, что мы платим единые социальные взносы, отчисления на доходы и так далее. Но, пока... Но нужно четко понимать, что те, кто это делает, эти платежи, они накапливают не себе. Мы просто поддерживаем тех, кто нуждается в этих выплатах. То есть все-таки система социальной ответственности в Украине продолжает действовать? Она продолжает действовать, потому что пока мы не смогли перевести, мы упустили тот момент, когда мы могли быстро перепрыгнуть на новые рельсы. Сейчас мы… Для того, чтобы это сделать сейчас, очень сложно. И опять же, почему это не сделали сразу? Да? Вроде бы логично. Есть новая хорошая система, старая уже не работает, давайте перейдем на новую. Но за все вот эти 11 лет у нас постоянно шла очень запекла боротьба за электорат. И поэтому тот человек, который бы вышел и сказал о том, что все, пенсионный возраст мы вынуждены повысить, социальные выплаты меняются, государство больше платить пенсии раздутые не может. Давайте накапливать самостоятельно. Это был бы его, наверное, последний год в политике. В принципе, есть один такой политик, который что-то подобное сделал. Надавали перевагу короткостроковым, все ж таки, так, перспективам. Да. Ну і ще одна така дуже важлива і болюча тема для всієї України. Це медична система. Зараз також нас очікують реформування і е, не зовсім зрозуміло, як саме вони будуть проходити. От як ви вважаєте, що треба реформувати саме в медичній системі? В ну, медицинська системі, в першу чергу, опять же, розгрузити державу і вивести ті гроші, які ми платимо. У нас как бы безплатна медицина, але всі ми, звісно, платимо. хотим или не хотим, но мы все люди, мы все хотим жить, и мы вынуждены идти покупать сами лекарства, оплачивать труд врачей, ну и так далее. Вот кто недавно сталкивался с родами, да, с беременностью, тот понимает, какая то сумма выходит, и мы не можем этого никак не планировать. Что касается выхода, то я все-таки вижу единственный выход – это реформа в плане страховой медицины. Потому что весь мир живет цивилизованно, живет с помощью такой системы, и европа и америка и люди четко знают что если у меня есть полис медицинского обязательного страхования я могу не беспокоиться о том где я буду брать деньги на лечение единственное что у нас еще не все к этому готовы морально у нас все еще привыкли оглядываться на государство да мы еще никак не перестроимся в капитализм поэтому все-таки ждут еще о том что медицина подешевеет либо будут какие-то льготы но я все-таки рассчитываю на то что людям объяснят в чем преимущество страховой медицины Давайте в двух словах об этом тоже поговорим, да? в чем ее преимущество. Ну, так, случайно, я думаю, всем будет интересно. В чем, в чем уж ее перевага, если так и будут для нас? Да. Дело в том, что если взять, допустим, даже на каком-то локальном предприятии, да, либо участке, там, где живут люди, взять этот проект за основу, чтобы просто его протестировать, да, то мы поймем, что в принципе страхование не такая уж и страшная штука, это как касса взаимопомощи. Мы предполагаем, что в этом локальном масштабе кто-то когда-нибудь заболеет, да, либо обратится просто в медицину. И мы можем к этому моменту подготовиться. Мы можем сделать какие-то посильные платежи, допустим, 3-5% от своей зарплаты. Это не так много, это не так болезненно, это менее болезненно, чем когда человек попадает в ситуацию, когда он вынужден лечиться, и тогда ему нужны совсем другие суммы. Если это делать постепенно, незаметно, каждый месяц там 3-5%, то в итоге человек знает, что он гарантированно будет обеспечен хорошим уровнем лечения. За счет этого будут хорошие зарплаты у медработников, будет совсем другое отношение, совсем другое качество. Зараз много розмов про те, що у медичній сфері просто мільярди гривень, у тени. Можно сказать, так находятся. Конечно. А, адже всі все эти проплаты, они неофициально. Через благотворительные фонды. Так, конечно. И что допоможе, вот такая страховая система, ну, эти деньги? Я, показники? я все-таки уверен даже, не просто надеюсь, я уверен, что поможет, потому что давайте просто вот посмотрим, перенесем, да, опыт на другую немножко сферу, он тоже связан со страхованием. Полис Асага. Вот все у кого есть автомобили. Они имеют обязательный полис, обязательное страхование, свои ответственности. Когда этот полис внедрялся, эта система, я помню, что это шло очень так со скрипом по-нашему, но висело очень много бигбордов, было информационное а, оповещение, да, информационная кампания о том, что это нужно сделать, это выгодно делать, но тогда выгоду взяли какую за основу. В среднем полис стоит 300 гривен, минимальный штраф 800. То есть у нас пошли таким путем, да, не пряником, а кнутом. Люди начали это делать, но я помню, что вот моя реакция, да, как жителя Херсона. Я люблю свой город, люблю свою страну, но когда мне говорят о том, что я должен страховать свою ответственность, я понимаю, что я и так ответственный гражданин, и так ответственный водитель. Я не понимал свои выгоды, для чего это делать. Я говорил, что никто меня не сможет это заставить. Нас заставили кнутом. Дальше, когда мы начали пользоваться этими полисами, мы поняли, в чем является пряник что за небольшие деньги в 300 гривен ты имеешь защиту на случай, если ты виноват в ДТП, на 25, 50 и уже больше тысяч гривен. То есть, когда ты с этим столкнулся, ты понимаешь, что ты, в принципе, уже для тебя авария – это не конец жизни. Жи що, якщо брати європейський досвід, взагалі західний досвід стосовно медичної сфери, медичного страхування, то людина, в принципі, віддаючи певну суму на страховку, вона є забезпеченою у разі серйозної хвороби, і це вже можна впровадити так в Україні. Я думаю, Скоро что стоит. Это нужно, это нужно начинать делать. Опять же, нужна информационная кампания, что это людям дает, потому что когда людям говорит, что нужно каждый месяц куда-то платить, могут быть какие-то недовольства. Но в любом случае мы обращаемся, и нужно понимать, что это выгодно. Тем более, есть такие полисы, если будет грамотно рассчитана система эта, система выплат, да, вот сколько это будет стоить, она может покрывать и стоматологию, и роды и операции, и восстановления. То есть сейчас есть фонды да, социальные, которые этим занимаются. Но можно создать еще один, это нужно будет делать, создавать еще один фонд, который будет курировать именно страховую медицину обязательно. Здесь самое сложное и самая главная задача – это отрегулировать взаимодействие на законной базе да, страхователей, то есть тех людей, которые страхуют себя, да, <кхм> застрахованных лиц, дальше работодателей, государства, регулирующих органов и страховых компаний. Ну, естественно, и медицинских э, учреждений. Для того, чтобы всем это было выгодно, чтобы все работали с натхнением, и чтобы эта система была действительно для людей. Ну, еще одно такое очень близкое питание, мы уже трогались в нашей размове его, это <клес> теневые зарплаты. І як вважаєте, от та система, та реформа, яка зараз пропонується урядом, про те, що з одної з одного боку підвищується відповідальність за виплати тіньових зарплат, з іншого боку, трошки зменшується навантаження? Як вважаєте, чи зможе вона дійсно допомогти така реформа для виводу тіньових грошей? Ну, по крайней мере, дел, делать что-то нужно, пробовать нужно. Результат мы увидим только на деле, потому что на, на бумаге у нас очень много хороших законов, но как они действуют на самом деле, мы не всегда видим, либо видим, что они работают не так. Поэтому здесь однозначно нужно надеяться, что все это сработает. Нужно, опять же, вести информационную кампанию. Вот из последних новшеств, да, это уменьшение количества налогов. Угу. С 22 на 9, плюс там уменьшение проверяющих органов это может дать результат, если это реально будет действовать не только на бумаге, а в жизни. Потому что еще в 2010 году Украина была, имела первое место в Европе по количеству налогов. То есть у нас было 147 видов разных налогов и сборов. И вести бизнес, любой предприниматель сейчас меня понимает, потому что вести бизнес с таким количеством бумаг, налогов, сборов, отчетов и проверок нереально. Ты уходишь от основной своей сути, произведения своего продукта, либо продажи своего товара, новых рабочих мест, да, отчислений, увеличения своего дохода. То есть чем больше зарабатывает предприниматель, тем больше он платит налоги, и всем как бы должно быть лучше. Поэтому если мы сокращаем количество налогов, количество проверок, естественно, уменьшается количество времени, которое предприниматель тратит на обеспечение своей деятельности, на отчеты, на бумажки. Также поможет электронная система отчетов однозначно, уже многие пользуются, но она тоже пока еще не совершенна. Она еще, можно сказать, в режиме тестирования работает, потому что очень много сбоев, когда предприниматель отправляет, он спокоен, он занимается дальше своей деятельностью, его вызывают на все-таки тут же очередь, тут же личный, тот же личный контакт, которым он должен, опять же, какие-то подавать бумаги, потому что там что-то не прошло, не сработало, то есть система еще в тестовом режиме. Так, про електронні системи дуже багато говорили, і це дійсно вважається важливим кроком для реформування держави, адже це допомагає і долати корупцію. І е, також виводити із тіні багато грошей, електронне декларування доходів. Як вважаєте, що все ж таки має Україна шанс, враховуючи той пакет реформ, який зараз є, зробити е, ці, е, цей електронний документообіг не тестовим, а дійсно корисним і правильним для України? Ну, звісно, Може для того, щоб запустити його вже не в тестовому режимі? його потрібно зараз усовершенствувати. получить отзывы, отклики от тех предпринимателей, которыми им пользуются, доработать вместе, да, опять же, совместно, и выдавать уже готовый продукт, которым будут пользоваться абсолютно все. Но то, что этот шаг был внедрен, это однозначно шаг вперед, и он будет давать результат. И також до питання про малый та середній бізнес. Всім відомо, що в Європі це, в принципі, є основною, Основою суспільства, так можна да, сказати, да. і що які реформи можуть бути проведені в Україні для того, аби підтримати малий та середній бізнес? В першу чергу, звісно, же, це уменьшення провірок, то о чому ми вже говорили, це такі умови, щоб люди як можна більше були заінтересовані в розширенні то есть больше нанимать наемных работников, да, расширять свой бизнес, потому что когда у тебя очень большие, большое налогообложение по наемным работникам, когда у тебя много акцизов, сборов и так далее, ты не можешь развиваться, ты думаешь о том, чтобы как выживать, как платить зарплаты, как отдавать налоги, и, естественно, где-то вынуждены от них уходить, потому что иначе они просто будут работать не ради себя, а ради того, чтобы всем было хорошо но кроме самого предпринимателя такого не бывает поэтому естественно нужны гранты они уже начинают поступать из европы на расширение бизнеса на интересные проекты да есть такое очень модное понятие стартап есть очень много молодежи которые имеют очень хорошие идеи сейчас очень много бизнеса переходит в онлайн то есть в интернет очень много из проектов это ускоряет это упрощает систему заработка ускоряет даже систему общения между людьми, что тоже приводит к более быстрому росту. Поэтому, если заинтересовать молодежь какими-то недорогими кредитами да, под развитие, может быть, грантами бесплатно, да, то есть есть, помните, была передача Акулы Пера, не Акулы Пера, акулы бизнеса. Mm. Там, где известные бизнесмены, которые состоявшиеся люди, да, доказали делом, что они могут создавать бизнес, рабочие места, они принимали заявки от потенциальных соинвесторов, коллег. И они, рассматривая их, либо давали конкретные рекомендации, как улучшить этот бизнес, этот бизнес-проект, либо они брали в партнерство его. Это супер проект. Такие, такие проекты нужно внедрять сейчас. Потому что есть люди, у которых есть капиталы, они ищут идеи. Есть особенно молодежь, у которой есть идеи, но у них нет денег. Идти брать в банк сейчас это абсолютно не вариант, потому что кредиты стоят очень дорого. Естественно, что вариант первый это помощь, им поддержка. Вариант второй поддержка финансовая грантами. Да? Вариант третий. Должна быть какая-то система, которая позволит ему в первый, второй год, самые сложные годы для бизнеса, не заморачиваться проверками, опять же. Может быть, даже разгрузить его вот налогами. Каникулы. Конечно, налоговые каникулы. Каникулы от проверок. Все. Он занимается бизнесом. Его задача расширяться, зарабатывать, брать новых сотрудников. И вот уже через два года, когда он начинает зарабатывать, он начинает дышать в полной грудью. У него есть штат. Тогда уже можно его вводить на систему налогообложения, как у всех. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Будем сподіватися, що дійсно всі реформи будуть проходити успішно, і наше суспільство пройде по своєму європейському шляху. На нашим телеглядачам нагадую, що ми сьогодні говорили про першочерговий пакет реформ для України. І в гостях студії був Віталій Білобров, спеціаліст з економічних питань. Прощаюся з вами до наступних зустріч. Да, Всі доброго.